Приехал мужик в гостиницу, ему говорят, Говорят, у нас номеров свободных нет. Есть только один номер, где там мужик, но он сильно храпит, вы не сможете там. чего? Он такой, давайте, смогу. Все, дали ему этот номер, он ушел, на следующее утро выходит, его спрашивают на ресепшене. Ну что, у вас получилось заснуть? Он отлично выспался. А что вы сделали? А я к нему подошел вечером, поцеловал в щечку и сказал, Спокойной ночи, любимый. так он до утра даже глаз не сомкнул. Подпишись, чтобы мы не потерялись.